Здравствуйте всем! Хочу поделиться такой маленькой проблемкой. Скрип полов в старых хрущевках, потому что полы деревянные. Вот, и полы скрипят иной раз прям, невозможно ходить. Лагу искал, не нашел лагу, вот видно, то есть вот как бы по науке она должна быть где-то метр, там 70, 80, 60 сантиметров. Не нашел. Что сделал? Вот такие вот саморезы по бетону на высоту именно доски и непосредственно вот этой вот плитой перекрытия. Сейчас ее прикручу и будет все отлично. То есть получается опора из саморезов по бетону. То есть вот два уже вкрутил. То, что вот эти делал я изначально, это все ерунда полная. То есть я хотел как бы их стянуть обычными саморезами по металлу, по дереву, не помогает. А вот это будут настоящие опоры. Я думаю, вот это поможет. Не думаю, а знаю, потому что в другой комнате уже это сделал. Вот такой вот метод. Спасибо.